Що конкретно, закон 36.2.0 НДС повернення 15% за рослинську продукцію. Це я називаю цифри конкретно. Район утратив втратили більше 20 мільйонів гривень, на які можна було закупити техніку, інвентар інший добрива і тому іншого. Це перше. Необходимость в реальной поддержке сельхозпроизводителей со стороны государства и формирования в Верховной Радиоаграрного лобби, изменение законодательной базы для продуктивной работы недавно созданных громад и снижение налогового давления на земледельцев и животноводов и многие-многие другие вопросы подняли перед Александром Пономаревым представителем местных администраций Куйбышевского района во время встречи с Нардепом в субботу 27 февраля. И каждый из озвученных вопросов требует скрупулезного изучения специалистов. Значимость дурих вон. Она изменена и на сегодня из восьми э, областных, областного значения дорог, вона, вони, э, у нас. Практично всі стали місцевого значення, і треба повернутися до цільового визначення самих коштів на ремонт доріг, Оскільки вони зараз розтворилися. У е, акцизний збір пішов до доходної частини місцевих податків і зборів mm -hmm. території, і надано право територіям самостійно визначати напрямок їх використання. А оскільки проблем території багато, то ну пріоритетність визначається інша на дороги нічого не залишається. проведений такий експеримент в Львові. 50% от сборов, сверхнормативных сборов таможня, направлять на дороги местного значения, в данном случае наши региональные дороги. А у нас таможня в области есть. И Берлянская, и Запорожская. Сборы они делают достаточно значительные. Мы сейчас пытаемся как раз присовокупить Запорожскую область к этому эксперименту на этот год хотя бы, по которому 50% сборов от э, сверхнормативных сборов таможни, ну есть план, все что плана, половину, чтобы тратить на, направлять на дороги. Выслушав руководителей администрации, Александр Пономарев предложил им рациональный выход из ситуации. Составить обращение на его имя, в котором прописать свое видение каждой проблемы с учетом ссылок на законодательство. Все ваши пожелания. Вот, вот что конкретно беспокоит? Мы, взагали мы понимаем, шероховатостей и куча. Но вот что конкретно? Вот какую гаечку надо подтянуть, какую надо шурупик отпустить? А, вот, вы же понимаете, да, без, без вашего вот, э, опыта практиков, которые на, на месте находят и видят об этом, спотыкаются ежедневно выписать, вот сейчас поехать в Киев, дать поручение юридической команде, выписать правильный закон, вы же понимаете, они многих моментов физически не поймут. Даже это будут, будут очень дипломированные юристы, будут даже грамотные юристы, но это будут теоретики, это не будут практики. В Куйбышевской центральной районной больнице нардепа и его помощников встречались с большим радушием. Рассказали о работе по привлечению молодых специалистов, похвастались ремонтом в терапевтическом и детском отделениях ЦРБ и попросили о помощи вы только что подняли хозяйственный вопрос по плитке да, да. что вас беспокоит значит у меня хирургическое отделение 120 квадрате плиточка 30 на 30 если можно Александр Сергеевич проблему поставил на карандаш, поручив помощникам оказать поддержку в решении этого вопроса. Не обошлось и без подарков. Терапевтическому отделению передали микроволновую печь, о которой так долго мечтал медперсонал. Деткам, которые сейчас находятся на лечении в больнице, Нардеп привез сладкие подарки. Районному центру первичной медико-санитарной помощи передали оргтехнику. Поблагодарив за очень нужный подарок, представитель центра озвучил основную проблему, которая характерна для всей Украины. По закону каждому врачу положен автомобиль для того, чтобы быть мобильным и оперативно оказывать помощь. В реальности на балансе центра находится один рафик, которому уже около 30 лет. К сожалению, проблема транспорта она повсеместная. Это не только да, это кричущая да, проблема. И вы тоже испытываете эту же, эту же, трудность. Поэтому ее надо решать не в локальном смысле, вот для конкретного подразделения, ее надо, да, в загале решать. Приятным моментом стало посещение Алексеевской средней школы, которая в этот день исполнилось 40 лет. С утра на торжественной линейке от имени Александра Сергеевича каждому педагогу вручили цветы и конфеты. Чуть позже народный депутат приехал, чтобы лично поздравить педколлектив учащихся и выпускников школы с этой знаменательной датой. Очень приятно присутствовать на таком красивом празднике. В первую очередь хотел бы поздравить наших педагогов, наших ветеранов, дорогих, уважаемых. В каждом из нас живет кусочек нашего, нашего учителя. И вместе со своими учениками вы выращиваете хлеб, пишете картины, лечите детей, строите дома. Конечно, на день рождения приходят не с пустыми руками. Народные депутаты и его помощники передали учебному заведению ноутбук.